Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина. И сегодня очередные приветы из дома. От наших с вами спасенышей. Смотрите и радуйтесь. И помните, что эти прекрасные создания давно бы сгинули там, в страшном городе Якутск, если бы не мы с вами. Две черные сестрички, похожие, но такие разные. Мое внимание всегда приковывают собаки, которые из кожи лезут, как хотят жить, хотят к человеку. Даже умудряются лазать по решетке, хотя ножкам больно, но желание быть замеченным сильнее. Поэтому лезть выше, терпеть боль, падать и снова лезть. Как-то осенью заметила я эту смышленную девчушку, ползущую вверх по решетке. Оказалось, она там не одна, а с сестрой. Черные, нелегко пристраиваемые. Забрала я их обеих. Прилетели наши якутские. Вот такие сладкие-присладкие. Малыш. Ой, увлечен. Так, а это кто мои? Шкалолазы? Мои шкалолазы. Как же они целуются, боже мой. Малыши, какие вы ласковые, какие же вы добрые. Какие вы добрые, залижут. Черные, поэтому не видно, что... Ты мои сладкие, сейчас я вам тоже дам покушать, вот какие глазочки. Передержка, поиск семьи, стерилизация. И вот наша скалолазка Полли уехала в семью. Девочка замечательная, ее хвалят, она приносит счастье, она со всеми дружелюбна. Пожелаем ей счастья и долгих лет жизни. Ну а Руся пока остается на передержке и тоже ждет своих мам-пап. Ой, собаку, дай лапу дай, вот лапу дает. Сейчас собаки, 20 собак его грызло. Прям при мне чуть не убили. Ой, такую сладкую собаку. Ой, такую несчастную собаку. Ухо вон разгрызли. Живот грызли. Лапу грызли. Нос грызли. Микки, какой же славный ребенок, беззащитный. Он был спасен случайно, в последний момент, когда на него напали в вольере, но вот чем-то не понравился, добротой своей, мягкостью, интеллигентностью. Таких забивают, рвут. Вот и его уже в крови чудом спасли. Вряд ли он дожил бы до утра. В тот момент якутская передержка приехала за другими хвостиками и увидела, как начали загрызать подростка. Вот она и закричала, и спасла, и смогла, и вытащила. Зато сейчас у него есть замечательная семья. Его любят, хвалят, носятся с ним, радуют его. Как же я рада, что мы смогли спасти его и сделать счастливым. Небольшая собачка в сильные январские морозы под -50
Смогла чудом забрести на порог торгового центра, чтобы немного погреться. Чудом, потому что обычно их прогоняют, не дают даже на пороге оттаять. Когда я попросила забрать, за ней поехали, но уже не нашли. Понятно, выгнали. Оказалось, что забрал отлов. Увидели его в ППЖ случайно, через неделю. И, конечно же, забрали. В Москву он тоже прилетел не сразу, ждал свою очередь. Потом передержка, пиар. И вот недавно наш малыш, а назвали мы его Коржиком, уехал в семью. Пусть будет счастлив и никогда не вспоминает то место, тот город, где он родился. Друзья, я благодарю вас от чистого сердца. Ваш вклад в дело спасения неоценим. Без вас не было бы такого количества спасенных. И мы все знаем, что их спасение, их перелеты, лечение, содержание, кормление стоит денег. Когда вы помогаете, мы спасаем. Спасибо, друзья. Спасибо. В одном из роликов в Новый год в общем вольере ППЖ бегала малышка. Она подбегала к решетке, хотела, чтобы человек ее заметил, и отбегала тут же, потому что сородичи сильные затопчут ее. Вот тогда-то ее и присмотрела Елена из Москвы и попросила ее спасти и привести. Мы забрали эту малышку с другими собаками, и почти месяц она ждала своего вылета у Игоря. А здесь ее очень ждала мама Елена. Как же похорошела девочка наша, посмотрите, назвали ее Джуси. Приятно видеть счастливую, радостную малышку, вырванную из такого мрачного места. Елена, спасибо вам за любовь и заботу. Спасибо, что выбрали нашу якуточку. Зачем мой тапок свистнула, Джесси? Джесса, дай тапок. Джесс, тапок дай. Мой тапок. Джесс! Джесс, это мой тапок. За сыр родину продаст. Ой. Джунь. Аккуратно. Аккуратно. Вот даже вот такой кусочек будет сейчас. Вот так вот. Моя девочка. Сыр любит, сил нет. Ай, моя девочка. Сидеть, сидеть. Ай, молодца, девочка. Красавица. Джунь, на. Сыр твой любимый. Все. Джуня, сидеть. Джус, сидеть. Джуси. Джус, сидеть. Ай, моя красавица. За этими, казалось бы, обычными историями стоит труд многих людей. И, конечно же, главное – это ваша помощь, дорогие наши спасатели, наши подписчики. Нас немного, но посмотрите, какое количество не только спасены от гибели, но уже счастливы в семьях, знают любовь и заботу и имеют возможность подарить свою любовь людям. Друзья, многие помнят страшные кадры. Беременную собаку переехала машина, лежала на обочине в тяжелом состоянии.
Элис доставили в ветклинику. Сделаны были операции. И чудо, девочка выжила. Поражает вот это видео. У Элис жуткие боли, а она приветствует хвостом спасшего ее волонтера. Удивительно человеколюбивая, бездомная собака. Вот таких мы с вами спасаем, друзья. Элис привезли в Москву и долго искали ей семью. Спасибо Галине, которая передерживала ее все это время. Ну а теперь она в семье. Посмотрите, как радуется жизни наша красавица. Ее любят. Она тоже рада подарить свою любовь приютившей ее семье. Друзья, на основном канале я поделилась с вами, в каком бедственном положении мы оказались. Нам действительно срочно и очень нужна ваша помощь. Любая посильная сумма– это жизнь уже спасенных и тех, кого предстоит спасти. Пожалуйста, помогайте им.